Приветствую всех, кто попал на мою страничку. Роза плетистая эльф. Вот такое замечательное название у этой красавицы. И не менее замечательна сама роза. Посаженная в этом году из питомника Нью-Джерси. Цветки такие красивые, просто восторг. Нежные, с зеленцой внутри. Удивительный окрас. Форма такая гармоничная. Роза очаровывает. Зацвела вот такими кистями, которые спустились вниз. Роза наросла довольно хорошо. Где-то около 1,20 м. Может даже выше. Я очень этому рада. Лист очень красивый, глянцевый. Крупный. Но эта дама у нас с шипами внушительными. Посажена она у меня в дуэте с другой розочкой. Гирлянд Амур. Уже кисточка отцвела, имеет неприглядный вид. Такой дуэт я увидела в энциклопедии роз. Очень понравилась мне эта задумка. Несколько раз в день прихожу любоваться этой нежной красавицей. Все-таки название ей очень подходит. Эльф. Такая воздушная, таинственная. С душистым фруктовым ароматом. В энциклопедии роз написано, что это роза для романтиков. Многими розоводами любим этот сорт. Также появился у меня в саду. Всего доброго!